Через народ без религии. Насколько важливый этот аспект нашего жизни? Самоцем мы решили дознаться у жителей нашего места Без религии народ, я думаю, такого не, нет понятия. Религия как бы она объединяет людей, это она всегда должна присутствовать однозначно. Люди, людям всегда нужно во что-то верить. Обязательно. Если мы будем во что-то верить, мы будем чего-то достигать. Ну что для нас Бог? Это поступает так, как ты бы хотел, чтобы к тебе так относились? Ничего не делать, так как делает против нас Россия. То, что они вот это объединяют, церковь там какая-то одна, все такое. А почему церковь викная, они призывают к тому, чтобы не было войны в Донецке? Это стержень, внутренний мир, который держит человека на протяжении всего его земного пути. Это даже какие-то вот ценности духовные, без которых человек не может. Моральные ценности. Жизнь стабильная, жизнь полна стрессов когда человек не всегда уверен в завтрашнем дне. Если нет стержня, нет вот этого наполненности внутренней, то прожить в настоящее время очень сложно. По определению, тяжело без религии, потому что религия имеет различные толкования, по сути своей. У каждого человека, поэтому и сети там про по Фрейду, там еще кому-то, это одно а люди это понимают другое. Поэтому для чего она нужна, собственно говоря, религия? А я верю в то, что у каждого человека внутри должен быть свой Бог и Аллах там и кто угодно может быть. Но это должно быть внутри у каждого. А от этого идет все остальное. Вот без веры жить нельзя ни в коем случае. Потому что сказано вера, надежда и потом любовь. Без любви можно жить, но при помощи веры можно достичь все-таки того состояния, которое определяет Человека, вообще, что он из себя представляет? Поэтому... Бог, естественно, какая-то руководящая сила. Без этого, как бы, сложно себе представить. То есть, Бог либо Он есть, либо его нет, вот и все. Я считаю, что не может существовать нация без религии. Но вообще, само слово религия, она, на мой взгляд, она носит неправильный характер. Религия это что-то такое мертвое. вот А вера в Бога это немножко разная вещь. Религия это какие то правила которые человек э, выполняет, не просто не вдумываясь в их смысл. А вот а вера в Бога – это то, что это жизнь, живой человек. Народ без религии, я считаю, что не существует. Каждый человек во что-то верит, и любой человек он, он был в церкви, правильно? Соответственно, это религия. Не сильно, но верю. Она объединяет людей. А человек не может без этого. Как бы ни было, люди всегда обращаются к Богу с любой просьбой трудно им, не трудно, э, хорошо им, нехорошо. Но они обращаются всегда к Богу и просят у Бога. И найдите такого человека, который не попросил бы у Бога что-нибудь. Хотя бы малейшего, хоть здоровья там или чего-то там. Каждый просит. Религия – это духовная, духовная ценность народа. Я считаю, нужно для того, чтобы поднять духовный уровень нашего народа. Изменило многое. Сначала было Черная полоса, потом появилась вера в светлое. Пришлось пересмотреть все стороны своей жизни, все свои поступки, которые были ранее. Поэтому я считаю, вера должна быть у каждого, и каждый должен верить в светлое будущее и не думать о том, что у нас есть плохо на сегодняшний день. Вера от религии я считаю отделима, потому что религий у нас много, вера у нас одна. Верьте, и по вере вашей дано вам будет, как говорят.